пошло так хорошо. И что дальше? Ну и все, и все наловили много. А ты знаешь, Валерий, когда Сергей ловит с Геной, то в Сергея рыба не ловится. Может, у тебя тоже так само? Может, все, виновник это Гена? Так, слушай, я сегодня Гену разгипнотизировал. Гена сегодня отстающий. Короче, Гена даже уже начал, он говорит, Леви, ну что такое? Ты бросил, клюет, я рядышком нет. Видишь как? Все, в общем это. Гена уже хотел залазить руками. Надя, Валера, я тебе знаешь в чем прикол? Когда у тебя рыба не клевала, а у меня ловилась, то я тебе говорю, ты ждешь, говорю, самую чем? большую рыбу, Слушай, говорю. Когда все ловят, а у тебя фонарь, короче, знаешь, но Гена и я ловит, дождался ее. Гена ловит. Возле него там типа так, акушери. Я пошел, кинул, хоп, одну словил, две, три. Прямо возле Гены. Палец порезал. Так что у Куда тебя ты есть звонишь, эта Валерий? газета, или мы будем просто его... У тебя Есть, конечно, да. Сейчас я Гена вынесу. газета или у тебя этот как она? Торч есть? За полено загорится.